Дыню? Нет. Ну, я буду посмотреть, что там еще есть. Пирог. О, пирог? Ну, Ты снимаешь? да. Которая? Вот эти, которые сейчас... Это не мое, это не мой компьютер, наверное. А что это за песня? Чей это проект? Яна. Берем по одному куску, чтобы всем хватило. По одному куску колбасы. Ну, прикольно, короче. Так ставишь? Не, вот так, вот. Вот так. Ты видела там концерт? Ну посмотри ты.